Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. 21 березня на міській оперативній нараді було піднято болюче питання для жовтоводців: відключення міста від теплопостачання. Найбільша проблема була у нас це відключення від газу. Причины отключения. Если, никто, если кто-то не знает, значит, просьба это не комментировать. Причины отключения разные, в том числе политические есть моменты, риски, как я называю. Платили теплосети, не платили за газ. Там проблема заключалась в том, кто не знает, я разбирался. 31 декабря 2015 года на сайте появились, если я правильно понял, тариф на транспортировку. Я правильно понял? 31 декабря 2015 года появился тариф. 20 января предприятие теплосеть только получило, скажем, информацию, что им надо присоединиться, подать заявку о присоединении к договору. То есть там вообще целая история. 20 января причем заставили подписать задним числом с 1 января. А распределение, по которому производятся платежи, за январь вообще не было. И в этой связи предприятия, я считаю, вины нет в том, что не знала, как платить. Ну и кроме того, здесь есть проблемы с монополистом, потому что монополист, который сидит на трубе, водоканал тоже с этим столкнулся, или монополист, который сидит на электросетях, в любой момент берет, отключает, действуя в соответствии с нормативными документами, по которым действительно предусмотрено отключение потребителя, когда поставщик вас желает или осознает, что вот денег он не получит. Решил, взял и отключил. И при этом ему все равно, что там есть в цепочке другие потребители, которые за это расплачиваются. Кроме того, кто не понимает, если раньше говорят, что не отключали, если была партийная вказивка партии регионов, то, конечно, не отключали. При этом, кто не понимает, долги-то накапливались. За все в этой жизни надо платить. И за потребленный газ тоже. Значит, если у вас нет тепла в квартире, пожалуйста, актируйте. Надо, жалуйтесь в исполком. Сотрудники исполкома тоже могут выйти, могут выйти, зафиксировать температуру, которая у вас в квартире ниже нормы. И таким образом вы будете иметь скидку по оплате за тепло. Если у вас нет воды в этот момент, то, естественно, так же самое фиксируется, или счетчик у вас не крутится, или у вас есть факт установленный, что была какая-то авария, и воды не было. То же самое по электричеству. Нет электрической энергии у вас в квартире, вы за нее не платите. Но если есть, значит, тарифы у нас в городе мы не устанавливаем в данном случае ни на газ, ни на электричество, ни на воду. Мы тариф не устанавливали. И сейчас мы прорабатываем схемы, в том числе запаса возможно, жиженного газа аварийного на следующий год, но это будет в следующем году. То есть, ну, для этого, чтобы вы понимали, требуется сделать проект, купить емкости соответствующие, жиженный газ под давлением, большим давлением, 25 примерно килограмм силы на сантиметр, или то, что вы называете атмосфер, Такие емкости надо будет закопать, и, по крайней мере, день-два мы сможем продержаться. Но всю зиму продержаться на жирном газе мы, скорее всего, не сможем, потому что запас такого газа должен быть просто колоссальный. Кроме того, цены на жирный газ по-любому будут все равно больше, чем цены на газ, который сейчас поставляется в трубе. Хочу высказать слова благодарности всем тем гражданам, нашим потребителям, которые откликнулись на мое обращение. Обращение было, вы знаете, вызвано чрезвычайной ситуацией. Ну, несколько не понимаю тех людей, которые в открытую высказывали, что платить не надо, не стоит и так далее. Как сказал городской голова, мы взяли на себя определенные обязательства. Несмотря на то, что уже в четверг теплоноситель был подан с утра, хотя мы запуск начали еще с вечера, значит, наши финансовые обязательства, они остались. И остались, собственно говоря, финансовые обязательства наших потребителей. Поэтому вот несколько я не понимаю той позиции, которая была высказана, что не надо платить. На сегодняшний момент мы выполнили свои обязательства только наполовину по сравнению с тем, что мы должны были сделать в пятницу. К сожалению, пока не прошли через казначейство, есть там определенные нормативные требования, пока не прошли через казначейство часть денег, мы оплатили на сегодняшний момент 400 тысяч деньгами предприятия. Я думаю, что Вопрос будет решен. Сейчас мне звонил, ну я уже дважды перезвонил в пятницу руководителю газового хозяйства Днепрожиженска. Только что он звонил, ожидает тоже от меня выполнения дальнейших обязательств. Я сейчас, как только придут все сегодняшние деньги на, на расчетный счет, они будут направлены также на выполнение этих обязательств. Мы решаем вопрос таким образом, чтобы никаких отключений до окончания отопительного сезона не было все свои обязательства, которые были взяты на уровне облдержа администрации и городским советом, и мэрией, и коммунальным предприятиям, они будут выполнены. Теперь, что касается договоров, небольшая информация. Значит, по расчетам за природный газ в феврале месяце мы уже заплатили с счетов два миллиона девятьсот четыре тысячи и два четыреста восемьдесят тысяч у нас идет по зачетам, то есть это уже больше пяти миллионов по льготам и субсидиям, я имею в виду, мы сейчас ожидаем уже подтверждения СНАК «Нафтогаз Украины». То есть я думаю, что мы все свои обязательства по газу, по фактическому газопотреблению февраля, э, марта месяца уже мы выполним. Ну, есть долговые обязательства, которые были сформированы в предыдущие годы, о котором говорил и городской голова, они существуют. На многие из них есть уже решение судов в пользу НАК «Нафтогаза», поэтому это несколько отягощает наше общее финансовое положение. Но ну, я думаю, что предприятие со временем справится и с этой задачей. Уровень расчета населения на сегодня составляет 83,6%. Ну, я бы сказал, довольно неплохой уровень. Обычно традиционно к началу следующего отопительного сезона население рассчитывается за поставленный теплоноситель в течение данного отопительного сезона. На сегодняшний момент мы имеем заключенных договоров реструктуризации на сумму рассрочки долга на сумму 533 тысячи, то есть больше, чем на полмиллиона, и это 87 человек. Работа пока продолжается, поэтому, уважаемые жители, те, которые имеют долги, пожалуйста, предприятие рассматривает каждое заявление, мы стараемся идти навстречу. Конечно, в каждом случае индивидуально смотрим в зависимости от суммы долга, рассматриваем период, на который заключается договор. Просьба. Все отключения, в том числе тупиковых домов, в том числе там, где нет надлежащего тепла, отключение этих домов ошлять все-таки не так, как мы сделали в прошлом году не вы, другие руководители с домами Пожарная 3-4, Комсомольская 3. Отключили, отрезали, людей бросили. И сейчас мы изыскиваем средства, деньги, где же сделать проекты за наши деньги, отопление за наши деньги, за бюджетные, чтобы эти дома и квартиры подключить. Потребители услуг предприятия «Желтовод» с теплостей. За те дни, когда вы не получали тепла, в ваших батареях было холодно, вам за эти дни услуга предприятия не начисляется, чтобы не было никаких разговоров. Если вам действительно потребна эффективная реклама, Телекомпания «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.